Итак, здравствуйте, с вами Рит Таро, и давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, поехали! Что стучит? А вы это не знаете и не представляете? Давайте заглянем с помощью потусторонних сил в ближайшее будущее. Что стучит, что гремит и на пороге стоит. Итак, что стучит? Император. У вас на пороге император. Что стучит? Королева мечей. Что стучит? Шанс. Угу. У вас на пороге мужчина. Мужчина, с которым вы отношения закончили. Были в позиции королевы мечей. Мужчина идет с предложением. Мужчина сам по себе лидер. Что еще у вас стучит? Говорю два варианта. В ближайшем будущем вы проявите свой императорский характер, настойчивость, где вы возьмете все в свои руки, у вас есть какие-то дела, да, и в ближайшем будущем вы будете их реализовывать. Но я хочу сказать, здесь вы будете находиться в холодном разуме, да, где на первом месте у меня какие-то дела, которые нужно решить здесь и сейчас. Что еще стучит? Вы будете прорываться через конфликт. Будет очень много переживаний. Что стучит? Очень много будет хлопот. Что стучит? Что стучит? Но, возможно, с первого раза у вас не получится это решить. Отложится на какое-то время. Что стучит? Ну, здесь все равно будет отложение на какое-то время, но так или иначе все решится в вашу пользу. Также по поводу этого императора давайте продолжим. Здесь у него есть будут хлопоты к вам. Мужчина, конечно, будет переживать. Готов прорваться через конфликт. У мужчины есть чувства. И мужчина идет к вам с планами на долгие отношения. Что еще стучит? Что еще стучит? Давайте посмотрим. Что еще к вам стучит? Ну, здесь у многих произойдет примирение, но не сразу. Не сразу. Вы возьмете время на подумать. Что гремит? Что гремит? Вы будете получать какие-то подарки в ближайшем будущем. Может, это связано с вашими детьми. Что гремит? Новое начало, открываются новые возможности. Стабильность здесь гремит. Да? Если ваши дети в ближайшем будущем так проиграется, что вы или они к вам приедут, или вы к ним, здесь будет полное взаимодействие с вашими детьми, которое принесет для вас радость, спокойствие, благополучие. А у многих здесь, если это не связано с детьми, то у вас идет новое начало, идет стабильность. Вы будете отмечать какой-то праздник в ближайшем будущем, чему-то радоваться. Это для вас будет как подарок от высших сил. Что гремит? Что гремит? Вы выберете правильное направление. В ближайшем будущем вы будете решать какой-то вопрос, который застоялся. Что гремит? Так, вы уйдете от какой-то манипуляции. Да? Если в ближайшем будущем здесь в вашем окружении будут находиться люди, которые захотят вами манипулировать, то это у них не получится, да? Вы не будете поддаваться манипуляции. Что гремит? Вы сможете победить какие-то обстоятельства, сложить какие-то мечи. И здесь у вас идет новое начало, открываются новые возможности. Это для вас как счастливый случай. Что гремит? Это по поводу ваших планов. Что гремит? Деньги. К вам идут деньги. Может, вы открываете какой-то бизнес, находите новую работу, да? Или дополнительный заработок у кого-то здесь возрастет. Рядом с вами будут находиться люди, которые готовы будут вас поддержать, морально или финансово. Здесь к вам идут деньги. Что гремит?
В ближайшем будущем вы принимаете решение или делаете какой-то выбор. Вам нужно будет сделать какой-то выбор или принять какое-то решение. Вы станете здесь перед вопросом, перед выбором. Что гремит? Что гремит? Ну, здесь вам нужно будет избавиться от каких-то сомнений. Да, вы обращались к высшим силам. И здесь пришло время исполнения ваших планов. Вот это гремит. Вы, возможно, отказывались от какого-то нового начала. В планах было, но как-то это было не до этого, да? И в ближайшем будущем вы принимаете решение, потому что уже время и высшие силы вас будут подталкивать на это, да? Что гремит? Что гремит? Исполнение желаний. Солнце, успех. Вот это к вам гремит. Если вы в ближайшем будущем есть какое-то решение, это ваша мечта, это ваши планы, не сомневайтесь, все сбудется так, как вам надо, даже лучше. Это гремит. Что на пороге стоит? Давайте посмотрим. Что же на пороге стоит? Предложение. У вас на пороге стоит какое-то предложение. Удача, шанс. Что на пороге стоит? Новые перемены. У вас на пороге к вам идет предложение. Это новое. Что на пороге стоит? Вы победитель. Вы здесь справитесь. Что на пороге стоит? Король кубков. У вас на пороге стоит мужчина, который идет с предложением. У многих здесь знакомство. А вы этого мужчину знаете? Вы этого мужчину знаете? Да, я хочу сказать, вы этого мужчину знаете. Здесь что-то не сложилось, что-то не заладилось по справедливости. Мужчина видит вас справедливый, фемиды такой, да? Здесь вы думали, что будет тяжелое отношение, и как-то не планировали вы с этим мужчиной вкладываться в отношения. Вы не планировали, да? Как-то была какая-то неопределенность в его поведении. И здесь вы, как бы, знаете, можно так сказать, свалили, да? И здесь этот мужчина идет с предложением. Сам по себе он победитель и лидер. Хочет также здесь выглядеть в ваших глазах, что у него все получится, и у вас все получится. И он здесь будет завоевывать вас. Идет с предложением. Дай мне шанс. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Да, потому что вы его императрица. Мужчина разглядел вас своей императрицей, да? Что гремит? Ай, что гремит, что на пороге стоит. Да, которая его ввела в трансформационную ситуацию, да, где мужчине нужно было подумать, да, о своем поведении, о своих поступках, да. Вот это, которым здесь вы мужчину заставляете меняться. Не то, чтобы подкаблучником быть, да, а меняться в своих разговорах, может быть, да. Так, и, кстати, мужчина и вас тут меняет. Угу. Вы оба будете меняться в ближайшем будущем по отношению друг к другу. Что еще на пороге стоит? Мир. Очень много будет общения через интернет. Что еще гремит? Ай, что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Что на пороге? Что на пороге стоит? Давайте посмотрим. Что на пороге стоит? Так. А в чем заключается обман? В чем заключается обман? Двойственность. Жертва.
Но я хочу сказать, здесь в ближайшем будущем у вас будет общение через интернет с... Подождите. Сейчас. Ну, я хочу сказать, здесь очень много будет общения через интернет у вас в ближайшем будущем, да? Также вы в ближайшем будущем будете проявить это здесь, будете более ловкие, более хитрые. Не то, что хитрые, вот такой, знаете, знаете, такое здесь идет, но если ты, это связано с отношением. Если ты готов проявляться, я готова выслушать твою точку, твою позицию, да, и здесь не отталкивать уже этого мужчину, да, а все-таки смотреть на него, на его действия, не будет ли он повторяться, да. Вот такая у вас ситуация будет. Также в ближайшем будущем вам нужно будет проявить свою смекалистость, да. Это если связано с какими-то решениями в ближайшем будущем. Также в ближайшем будущем здесь что это такое? Что это такое? Двойственность. Также в ближайшем будущем у вас будет конфликтная ситуация, связана, может быть, с вашим сыном, может быть, с мужчиной, с королем жезлов. Будете очень сильно переживать. У многих это связано с родственником. Братишка, брат, да. Есть какая-то хитрость, вы будете здесь, что-то здесь скажет неправду, и вы выведете его на чистую воду в ближайшем будущем. Это связано с вашим родом. И здесь будет очень много, конечно, переживаний, но здесь без конфликта не обойдется. Что на пороге еще стоит? Что на пороге уже стоит? Здесь в ближайшем будущем очень много будет общения с третьими лицами. Что на пороге стоит? Ну, здесь я хочу сказать, вы не договоритесь. Здесь вы не договоритесь. Здесь в ближайшем будущем двойственность, да, это связано будет с какой-то Ну, здесь я хочу сказать, вам нужно будет приложить усилия, это связано с третьими лицами. Как бы на вас будут воздействовать, вами будут манипулировать, вы, может быть, просить, да, чтобы вы как-то повзаимодействовали, может быть, свелись с третьими лицами, нужными лицами, да. Но здесь вы не будете поддаваться, вы будете очень сильно настойчивы. Что еще на пороге стоит? Что еще на пороге стоит? Ну, я же говорю, здесь у вас что на пороге стоит в ближайшем будущем. Вы будете находиться в позиции королевы мечей. Короля мечей. Здесь все-таки вы возьмете все в свои руки. Здесь у вас исполнение желаний. Также в ближайшем будущем у вас будет общение с королем Пентаклей и с королевой, с королевой говорю, и с королевой жезлов, да. В ближайшем будущем вы что-то здесь будете обсуждать. Это, знаете, не пропустите мимо, это вам по судьбе. Что еще на пороге стоит? Что еще на пороге стоит? Вы получите известие от королевы Пентаклей. Очень много будете думать, но не уверены будете в ее словах, в ее действиях.
Что еще на пороге стоит? Здесь очень много будет общения. Есть какие-то судьбоносные у вас, судьбоносный для вас период какой-то идет. Сейчас что-то решаться будет у вас на пороге. Здесь очень много будет общения с королем Пентаклей, с королевой жезлов и также с королевой чаш. И с королевой здесь. Здесь я хочу сказать, у вас будет решаться какой-то вопрос в ближайшем будущем. Очень много будет заинтересованности. Но вы в какой-то точке зрения не будете соглашаться. Сейчас еще посмотрим. Здесь идет, вот знаете, что в случае, что граница на пороге стоит. Вот здесь как будто, знаете, такое ощущение, что сейчас посмотрю еще. Что-то решать придется. И вам нужно будет прилагать усилия. Но вы будете очень настойчивы, упрямы здесь. Вот такой вопрос. Итог расклада. Итог расклада. Да, вам нужно будет сделать выбор. Вам нужно будет сделать выбор. Из-за этого вы будете очень сильно переживать. Итог расклада. Итог расклада. Но здесь вы примите какое-то решение. Возможно, помощь вам нужно будет оказать кому-то помощь, моральную или финансовую. Даже что-то связано с дорогами, также с инстанциями. Но вы не захотите категорически здесь то ли вкладываться, то ли принимать участие, потому что у вас очень много будет сомнений. Очень много будет сомнений, и стрессовая ситуация будет. Да. В ближайшем будущем. Вы уйдете, интуиция здесь вам будет подсказывать. Это связано с родными и близкими, девочки мои. Угу. В ближайшем будущем. Здесь вот кого-то так закрутится, но это для вас будет неожиданно. Но здесь совет вам, как поступить в этой ситуации. Как совет вам? Совет вам. Тяжело, конечно, будет. Совет вам в этой ситуации. Совет вам. Башня. Не держитесь за то, что у вас есть. Разрушайте это. Идите вперед. Да, к исполнениям желаний. Вот такой совет вам. Как будто здесь что-то нужно будет решать. Да? А вы вот привыкли к своему комфорту. И не-не-не-не. А здесь совет вам, нужно все-таки отпустить то, что у вас сейчас есть, и двигаться в будущее. Да? Идти в новое. И из-за этого будет вся у вас здесь волокита. С вами была Рида Таро. Вот такой необычный расклад выпал для вас.